afternoon. My name is Peter Richardson. Меня зовут Питер Ричардсон. I've worked as an independent traffic consultant in UK for over 20 years. Я уже 20 лет работаю независимым консультантом по транспорту в Великобритании. I wish to talk today about how to model a long traffic corridor. Сегодня я хотел бы поговорить о том, как осуществляется моделирование транспортного коридора большой протяженности. And for example, in Greater London, which you can see on the screen, Например, на территории Большого Лондона, как вы видите здесь на экране, the M25 goes round and the linear routes follow as an inner one, the A406. есть кольцевая дорога и внутренние дороги. And other roads follow, the A1 from London north to Edinburgh, for example. Например, дальше идут внешние, например, А1 на Эдинбург. Transport for London has identified 23 key corridor routes. Министерство транспорта Великобритании, вернее, управление транспорта Лондона выявило 23 основных дорожных коридора. And some of these routes are up to 15 miles long or 24 kilometres. Некоторые из этих маршрутов достигают протяженности до 24 километров. So the VISSIM models, if they are constructed, can be used for various purposes. Поэтому модели системы VISSIM можно использовать для различных целей. And particularly to assess the operational capacity and performance of the road network and the impact of any proposed developments along the corridor. В частности, для оценки эффективности работы, оперативной эффективности работы дорожной сети и для прогнозирования результатов или последствий реализации тех или иных мероприятий. The models can also be used to measure journey time reliability along a corridor. Данные модели также можно использовать для измерения надежности ожидаемого времени в пути на конкретном коридоре. So, Transport for London controls London's traffic signals. Лондонское управление транспорта отвечает за работу светофоров и управляет ими. Many signals are close enough to be grouped together in what are called regions. Некоторые светофорные объекты настолько близко расположены, что они группируют вместе, и одну такую группу называют регионом. And in London, these regions are controlled by what is called SCOOT. И такие регионы в Лондоне управляются тем, что называется SCOOT. Is it in that one? The SCOOT is a adaptive traffic control system. SCOOT – это адаптивная система управления движением, Which controls the whole region, including changes in cycle time. которая охватывает и управляет все движения по всему региону, включая изменения в времени цикла светофорного регулирования. So a long traffic corridor can have many different regions operating on different cycle times. В рамках одного транспортного коридора может быть множество регионов, работающих с разным временем цикла. So just for example, in the template which TfL uses and which is described in Christian's earlier presentation in their standards, the modelling is VISSIM 5.3, which is quite old, and the peak period is 1 or 2 hours. Например, в шаблонном варианте VISSIM, который раньше сегодня уже описывался в одной из предшествующих презентаций,
Там используется пиковый период продолжительностью час или два. And the average standstill distance is 1.2 meters instead of 2 meters, И which is gap. средний зазор между двумя стоящими автомобилями составляет метр 20 сантиметров вместо 2 метров. This allows vehicles to queue closer. Это позволяет более близко размещать автомобили, более близко держаться друг к другу. And other changes are the 2 observed vehicles instead of 4. Другие изменения можно назвать, например, расстояние обзора в автомобилях теперь 2, а не 4. And the look-back distance is 20 meters instead of 0. И расстояние обзора Minimum. назад теперь 20 метров, а раньше было 0. This allows drivers to overtake in lanes in the VISSIM program. Это позволяет водителям в программе VISSIM совершать обгон. Transport for London prefer fixed routing in all their models. Транспортное управление Лондона предпочитает фиксированную маршрутизацию во всех своих моделях. They do not like dynamic reassignment flows. Они не любят динамическое перераспределение потоков. So, Итак, much input data is required for a good VISSIM model. для хорошей модели VISSIM требуется большое количество исходных данных. Turning counts for each junction are input into the model. Все данные по маневрам на каждом перекрестке заводятся в модель. The smaller the time interval, the more accurate the modelling. Чем меньше интервал времени, тем точнее моделирование. Modelling hourly flows is inferior to modelling quarter-hour flows. Результаты моделирования для 15 минут гораздо лучше, точнее, чем результаты для часа. Bus and tram routes must be added, including bus stop times. Необходимо также добавлять маршруты автобуса и трамвая, в том числе время стояния подвижного состава на остановках. Yes, saturation flows also need to be accurate. Данные по потокам насыщения также нужны максимально точные. So the existing values must be surveyed. Поэтому необходимо путем обследования устанавливать существующие значения данных параметров. The model must then be checked to ensure that it's using values within 10% of the observed И values. модель потом нужно проверять, чтобы убедиться в том, что модельные показатели отличаются от реальных не более чем на 10%. Traffic signal data for every junction must be entered accurately. Необходимо точно вводить все данные по светофорным объектам. This ensures every junction is modelled as well as possible. Это обеспечивает максимальное качество моделирования каждого светофора и светофорного объекта. The model that TfL use has a special link between Scoot and VISSIM, which mimics the action of Scoot with traffic flows which vary. Существует специальная связка между Scoot и VISSIM, которая имитирует движение. It mimics the real action on street of signals as flows vary. Реальную работу светофоров на УДС при изменении колебаний транспортных потоков. As flows increase, it can change green times. Если потоки увеличиваются, то время горения зеленого сигнала может быть изменено. So as well as traffic, the bus routes and bus stops must be added into the model. В модели, кроме данных интенсивности, вводятся данные маршрутов автобусных и трамвайных транспортов. Also, site observations are essential. А также крайне важны натурные наблюдения и обследования. There's nothing as good as going to visit a site and seeing yourself.
Самое лучшее это просто приехать на объект и самому все посмотреть. Better also is CCTV observation if available. Также при наличии очень полезно наблюдать за ситуацией через камеры видеонаблюдения. Closed circuit television. Yeah. The critical routing is very important. And Маршрутизация крайне важна. for a long corridor model, the routes need to be accurate. Когда вы делаете модель на коридор большой протяженности, то необходима точность. So preferably you need an assignment model such as Saturn or VISSIM. Желательно иметь модель распределения потоков, такую как Сатурн или VISSIM. You can then interrogate this model to extract the routing just for your corridor. Вы потом можете делать запрос в эту модель, чтобы получить маршрутизацию конкретно для вашего транспортного коридора. The routings obtained from these programs are only in hour flows, 1 hour. Данные маршрутизации, которые вы получаете от такой модели, это потоки только на час, на период протяженности в час. So if your input data is in 15-minute intervals, there is some variation in routing expected. Поэтому, если у вас расчет ведется на 15-минутные интервалы, то возможны колебания. So for routing calibration, you must ensure that the routes you gain from your strategic model are accurate throughout, and there are for example, no U-turns at roundabouts. Например, крайне важна калибровка маршрутизации, и нужно всегда заботиться о том, что маршруты, полученные в стратегической модели, учитывают все, что у вас там происходит, например, чтобы там не было разворотов. So to run the model, a minimum of 5 different seeds would be used to mimic the daily variations in traffic flow. Чтобы отразить суточные изменения колебания транспортных потоков, нужны не менее 5 исходных точек, исходных значений для моделирования. The results are then averaged over 5 runs. Тогда получаются точные результаты при 5 прогонах. Now, to calibrate the model, Christians referred to Mr. Jeffrey Edward Havers. По поводу калибрации модели Кристиан называл имя Jeffrey Edward Havers, GEH, yes. Jeffrey Edward Havers. This is an empirical check on traffic flows. Это эмпирическая проверка транспортных потоков. I must say, I did meet him once. Я однажды встречал этого человека, я с ним познакомился. So, a value of GEH of less than 5 is acceptable for turning flows for 85% of cases. Если у вас значение GEH меньше 5, то для поворотных потоков в 85% случаев считается оно приемлемым. And for screen lines or entry and exit links, a GEH value of less than 4 is acceptable for 85%. А для потоков на перегонах отдельных или на боковых улицах коридора нормальным считается значение меньше 4. These screen lines are the inputs, so they need to be as accurate as possible. The lower the значения по перегонам являются исходными данными, поэтому важно максимизировать их точность. The lower GEH, the better. Чем ниже значение GEH показателя, тем лучше. So you calibrate the flows to within those criteria, then you validate the model against journey times. Вы при калибровке модели по этим критериям, вы затем производите валидацию по продолжительности поездок. So on a long corridor there can be many possible travel time sections to be validated against. На одном транспортном коридоре может быть множество участков
на которых нужно получить данные по временам в пути, по времени движения. So it needs a lot of data to analyze. Поэтому требуется для анализа большое количество данных. It's expensive to obtain the data. Это дорогостоящее предприятие по получению таких данных, такого массива. Yeah. And validation is to within 15% or 60 seconds of the observed during the peak period. И валидация производится таким образом для пикового периода, чтобы разница была не больше 15% или 60 секунд. You need more than 85% of the travel times to be a pass. И нужно, чтобы через этот тест прошли не менее чем 85% данных вашей модели. For bus journey times, similar criteria, but not necessarily the same. Для продолжительности автобусных поездок применяются те же аналогичные критерии, но не обязательно те же самые. Again, you need the bus travel times and also the stopping time at bus stops. Потому что время пути на автобусе включает также и время стоянки автобуса время остановки автобуса на остановке. But if there are few buses that on a route, it may not be possible to validate the buses. Но если на маршруте мало автобусов, то валидация может оказаться невозможной. Since buses move with the general traffic, then they have to follow the model anyway. А так как автобусы при движении в общем транспортном потоке, они все равно по общей модели двигаются. Some routes, corridors or networks are congested all day long. На некоторых транспортных маршрутах пробки наблюдаются весь день. So if you're modelling, say, 1 or 2 hours, Если вы моделируете час или два, the normal technique is for a warm-up period before the first hour or the particular hour is then modelled. обычно существует период нарастания потока, так называемый период разогрева, и он не учитывается в модели. Warm-up flows are usually lower than the flows of the actual model, but if you have an area which is congested at the start, you need to provide additional traffic just at that particular junction. Но если у вас период разогрева на определенном коридоре, он фактически не существует, потому что там всегда пробки, то вам нужно искусственно добавить туда потоки. And you can do this with loading on a dummy link. Ну, это производится путем загрузки потоков на шаблонный перегон. To overload the junction. Чтобы перегрузить перекресток. And then run the traffic out as it leaves the junction. И потом выгнать транспорт при его выезде с перекрестка. The signals will automatically adjust to the extra traffic. Светофоры автоматически подстроятся к дополнительным потокам. In the same way that they would in real time, real life. Так же, как это случается в реальной жизни. So, in summary, then, once a VISSIM model is calibrated and validated, После калибровки и валидации модели VISSIM, it can be used to model any proposed changes. ее можно использовать для моделирования любых предлагаемых изменений. These could be anything: road widenings, Может быть что угодно: уширение дорожной проезжей части, road closures, закрытие дорог, signal changes, изменение сигнального светофорного регулирования, a new superstore along the road. или последствия размещения большого торгового центра на дороге. Some comments on real-time travelling. Несколько комментариев по поводу моделирования в режиме реального времени. When unexpected traffic flows occur, for example, because of an accident, Например, при неожиданном резком росте интенсивности, например, в результате аварии или другого инцидента, as we all know, queues and delays may increase to unacceptable levels. все мы знаем, что пробки и задержки становятся и достигают неприемлемого уровня. In an urban traffic central system,
в центральной системе управления транспортом в городе. The time taken to compute new signal timings is crucial. Время, необходимое на расчет нового режима регулирования, имеет важнейшее значение. So ideally, if you're working to try and improve a bad situation, Поэтому, если вы стараетесь улучшить печальную ситуацию, которая у вас создалась на сети, you need a short time to calculate new timings. у вас очень мало времени для расчета новых режимов, новых временных показателей. A time of 10 or 15 minutes from the start of congestion to obtain the new timings would be a minimum. То есть у вас от 10 до 15 минут с начала возникновения пробки. So you could do this in the VISSIM corridor if you have a program for that corridor. Это можно делать в VISSIM, если у вас есть программа конкретно для коридора, который вас интересует. Provided you can link it to real-time traffic control data. При условии, если у вас есть связь подключения к данным в режиме реального времени. And also you could link it with VISSIM, which is a strategic model. А также можно организовать эту связь с помощью VISSIM, она является стратегической моделью. This can give you new routings as well. Так вы получите новые решения по маршрутизации также. So with the powerful computers today, it could reanalyze and come up with new timings that will help to relieve the congestion quickly. Учитывая, насколько мощные сейчас компьютеры, то пересчет можно осуществлять быстро, и что позволит облегчать ситуацию в случае возникновения таких пробок. So to finish, I would say that such a strategy needs real-time information which is accurate and available, and people who can do it and control it and understand it, and it needs to be well maintained so that no information is missing. Но в заключение скажу, что эффективное моделирование в таких случаях зависит полностью от наличия и точности данных в режиме реального времени, чтобы специалисты могли вовремя ознакомиться с ними, и данную информацию нужно постоянно обновлять, постоянно следить за ее актуальностью. Thank you.